Познакомьтесь, это наш генеральный директор. Это наш начальник службы безопасности. Здесь это пресса, которая обратилась в агентство гражданской авиации по интересам. Им интересно было вот это организовать. Меня делегировали показать, запустить. Пока Киджи, это интернет, телевидение. Вы интересует пару несколько служб, если позволите, сделайте. Удаленка. Просто время уже поджимает, пока заезжает. Картинки. У вас эти картинки тоже какие-то есть. Если что, мы могли бы вам скинуть какие-то интересные. Пожалуйста, вот. Нет, да? Вы вот так сами зайти, вот потом малярку вот так вот проведите, покажите. Хорошо. Вы сами дадите. Нет, вот там вот дальше, вот там аэродром, туда, значит, вертолет перелетает сюда, в этот, на эту работу. Это все разбор. Она смывает эту краску полностью. Вот металл. До металла. Так интересно будет. Любите участие в этом механической обработке. Оборудованы станками, работает специалисты, обученные, квалифицированные. Это вот непосредственно вертолеты, которые наши. Вот с этого состояния сейчас увидите в другое на перешли. Это может быть. Вот, смотрите, огнетушитель это все оборудовано, чисто вот комплектуется для разборки. Разбирается, площадь складывается сюда в полочки, там уже отсортировывается, куда их потом. На ремонт, не ремонт, ремонтно-пригодно, не ремонтно-пригодно. Все на стеллажах. Разборка, сейчас разборка АРЛ, электрическая часть какая-то там, проводная. Соответственно, участок. Швея вот это, видите, это шьется, делается там сидушки, это все. Вот снимается вот до сих пор, это баки, которые... Вертолетные баки. Это вот хвостовая балка, да, соединяется, которые... Ну, болты даже, которые идут, они идут, проходят в гальванику, в приборах договор с ними есть. Шасси снимается штатно, ставится другой, ложное шасси, понимаете? Вот, потому что свое шасси тоже требует ремонта. Которые здесь поднимают, вот эти стеллажи тоже сами готовили, делали. Просто я здесь был первым техническим директором, все это я сам организовал, это я недавно туда перешел в департамент. После этого меня это вот просто для людей, может быть, здесь Мойка. вот, видите, даже сначала грязь снимается, плохо снимается там, и вытаскивается сюда. Здесь краски, все. А это все наши, да, вертолеты? Или уже этот Киндер? Это все наши, да, вертолеты? Или уже... Это вертолеты заказчиков EX-200, это наши ребята, наши вертолеты. Недавно прилетела с Казахстана, она там будет работать. Это оборудование полученное из России, новостных заводов, также немецкий, все палестинский, процедура техническая работа проходит, когда вот она используется. Это парогенератор, вот эти баки, которые там бывают трещины, их прежде чем варить, потому что там пары газов, пары топлива, она выпаривается здесь. Вот, Это лопасти. Да, это лопасти.
Если подготовили, да, вот это вот цвет покраски. Обычно видели, да, как машины красят. А тут технология особая, она пользуется так. Совершенно. Вот эти вертолеты уже выходили с наших рук, вот смытые, видели, да? Угу. Сейчас они готовы, должны были. Краска тут не автомобильная. Специально краска. Не надо. Так, что дальше, левее? Это борты, там аккумуляторные цеха. И внизу вот сделана столовая отдельно для персонала. Сколько людей работает, они должны питаться где-то, понимаете, чтобы производство не страдало, где-то они не бегали там по комкам. Организована нормальная столовая. Вверху приезжающие гостиницы такого, не 5 звезд, конечно. Так, Ну, зато евро. за 4 человека. 3 Там можно жить, звезды есть. можно жить. Российские партнеры приезжают. Это все. Не всегда удастся бывает в город вывезти, или бегом работу выполнить. Для удобства командированных, чтобы туда-сюда не возить, время не терять. Здесь вот как раз поворотный участок электроскладки, парогенератор, вот это все там установлены крупногабаритные. Служба охраны оборудована здесь видеокамерами в нескольких точках видели. Круглосуточный контроль. Нас видеокамера. Там можно показать полный круг сутки запись идет. В любой момент, в любое время можно открыть, посмотреть, что творилось. Вот это все. Потому что сами вы понимаете, в этом работаем. Вот третий на заводке, да? Вот эти здесь все сборки. Здесь уже полный, да? Да, здесь все сборки происходят. Уже, как бы, например, там мы разобрали, да, все вертолет, двигатель отдельно, редуктор отдельно. Здесь все сборки, все собирается, все ставится на вертолет, вертолет состояние. Вот эти сборки все решится. Это вот со стороны балки. Здесь, собственно, двигатель. Отвертовочно, аэрочек вот здесь, инструмент хранится отдельно. Тут удобство, открывается, наружу закрывается. Формат уменьшивается здесь, фактически уменьшивается, оформляет здесь, расковырить надо. Здесь все классы, здесь аудитория наша. Канал готовится, утром разборы, проводятся. Не будем сейчас никого нет, да? Вот по надписям читайте, ориентируйтесь, если еще вы можете вопросы задавать. Здесь комплектуется все собрано, отремонтировано. Здесь сейчас наши сложки полетной информации. Например, в полете был, да? Кроме вот того, что все оборудовано, каждый воздушный судный вертолет оборудован записывающим устройством. Помните, слышали? Черный ящик? Черный ящик. Вот это все, вся информация здесь расшифровывается. То есть здесь есть оборудование? Да, сейчас оборудование. Это вот лаборатория аэрокосмического. Здесь тестируется авионика, да, получается? Это пресс познакомиться с нашей работой, которая здесь. Это Алмаз Леонович в начале лаборатории. Все с нуля создано с его рук. Это пресс. Ну, не только с моих, конечно. Да. И мои коллеги, конечно. А если мы еврокоптеры и БЭУ привезем? Если вы привезете еврокоптеры и БЭЛы, нам просто нужна техническая документация на них и обучение. Да, оснаститься нам надо. Вот. Конкретно под ту авионику, которая должна быть. Смотрите, это получается как авторучка, да, вот, которую вы берете, у него колпачок свой должен быть, он должен подходить к этому ручке, понимаете? Там мы должны знать, какая начинка стоит на вертолете там, и к нему подойти, подобрать всю эту наземную оборудование.
чтобы можно было к ним подсоединиться. То есть Это прежде то же всего- самое USB, да, которое она должна сочетаться. Начинается Вот так все вот. с технической документации. Техническая документация там оговаривается. Да. Через какой период какие работы конкретно выполняются. На вертолете. Или, может быть, там производится съем оборудования с вертолета. Вот надо с этого начать. Если есть техническая документация, там оговариваются все эти проблемы, и тогда уже оттуда начинается оснащение базы. Определенные инструменты, там определенный инструмент нужен для этого дела. Сейчас, если все это делать, надо сначала вам, кстати, нам посмотреть, изучить, как Да. специалистам, да, они уже определят, дадут ответ. Посмотреть Стоит, не регламенты, стоит, какие Вам нужны. обучение механика, они нам уже сказали, 60 тысяч будет стоить, да? То есть это получается за наш счет, да, нужно будет обучить? Надо смотреть детали. Если конкретно ко мне вопрос какой-то будет, я решу. А если я не знаю, о чем вы там разговаривали, каких специалистов, что просто меня вот на кусочки я оторвался, чтобы вас как бы в заблуждение не вводить, я сейчас не знаю, что сказать, о чем. Хорошо, ну тогда, наверное, Да, так, конкретно документы вопрос уже будет, да. Да, надо начинать все с документов, потому что вот, ну, приведу вам пример, допустим, да, вот здесь у нас по Ми-8 лаборатория сейчас, и здесь мы проверяем большее оборудование, больше гораздо по списку, чем необходимо. Почему? Потому что мы занимаемся дополнительным ремонтом. То есть по регламенту, допустим, на летал вертолет 500 часов, оборудование снимается не все. А мы здесь сделали уже дополнительные стенды, которые мы можем в случае, допустим, неисправности на вертолете, положено как, снять и отправить в ремонт там на завод. Вот мы уже никуда не отправляем, мы это делаем здесь. Поэтому у нас здесь расширенная такая база. То же самое касается и любого другого вертолета. Ну, это с ангарного хранения они все. Они все ангарного хранения сейчас, да, потому что там стоят дисплеи, а дисплеи, они предназначены для работы при плюсовой температуре. При минусе нельзя включать дисплей, поэтому жидкокристаллический экран при минусе не работает. Поэтому они все ангарного типа, если там хотя бы есть жидкокристаллический дисплей, который показывает напряжение аккумулятора, уже все, уже ангарного типа обязательно. Это Ми-8Т и МТВ, да? И 8Т, и 8 МТВ обслуживание. Ну и 18 тоже у нас есть выпуск, люди обучены на М17. Ну, более, это экспортный вариант. Так что люди, в принципе, есть, если перспектива будет. А там уже будет, как говорится, кто вы, допустим, если здесь будет постоянная база, может быть, вы там на авторитетных началах, как-то, допустим, с этим с обучением не справитесь. У нас можно набрать команду? Есть люди, которые могут переобучиться? Люди есть, люди обучаемые, которые работали на другой технике. Я, например, учился на 320 в свое время, на Airbus. Нормально. Так что, Ну, спасибо. люди есть, пожалуйста. Вот. Сейчас главное не потерять интерес всех партнеров. Все тогда? Ну все. А, административная часть?